Влог снимаешь? Нет, просто Хуя говорит на видео. на видео Хуже говорит. Ты что не мог забрать? Снимать, короче. Так, блядь, они, сука, нас делят. Иди. печка, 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 печка. Опа, тут что-то такое нормально. Не ваши деньги. И не будете деньги, да? Оба есть? Я тоже снял. Только есть две причины, почему мне нельзя снимать. Почему? Потому что у меня мама. Это как ты видишь так тоже. А вот это вообще вот. Я уже ее бегаю. Ну, понятно, меня уже далеко.